Зеленский говорит, в Соединенных Штатах наконец-то поняли, что Путин не планирует и не хочет эту войну останавливать. Жили в иллюзии достаточно долго, говорит он про новую администрацию, но теперь этих иллюзий больше нет. Вот только практические последствия у понимания реальности какие могут быть, потому что, мы понимаем, многие наши зрители там, да, рассчитывали на то, что ключевую роль в завершении горячей фазы, по крайней мере, могут сыграть Соединенные Штаты. Мы благодарны, конечно, за разведданные, благодаря которым мы усиливаем наши удары, и якобы по версии Киев Independent, Трамп даже подталкивает Украину к более интенсивным атакам, в том числе по территории российской столицы. Но нам бы ракет еще, нам бы баллистику сбивать, нам бы Старлинки для того, чтобы пусковые установки российской баллистики уничтожать вглубь территории Российской Федерации. Вот понимание того, что Путин не остановится, если его не остановить. Может ли еще переломить ситуацию, я имею в виду через призму, конечно, сотрудничества с Вашингтоном. Так, давайте разделим ваш вопрос на несколько этапов и все остальное. Но когда Зеленский говорит, что в Вашингтоне поняли, это он загоняет тоже Трампа в рамки, которые нам нужны. Вот, он как бы жирно натекает некоторым, да, не будем пальцем показывать в Белом доме, что вас просто разводят на весь мир, и весь мир этот видит. А мы аккуратно, конечно, об этом будем напоминать. Да. Ребята, давайте двигаться в правильном управлении, ставку делать надо на Украину. По ракетам идет параллельная работа. Смотрите, вот буквально позавчера влупили по установке Искандера. Все-таки начали их ловить. То есть работа ведется, генеральный штаб это видит, спецслужбы видят, новый министр обороны, который тоже как и господин Буданов, специалист по тому, как прибить врага э, сразу 10 способами без оружия и всего остального. Я думаю, что работают люди в этом направлении. Для нас приоритет это установки. Потому что если уничтожаются установки, они завалят нашей баллистикой, потому что нету таких противобаллистических ракет во всем количестве в мире. Потому что никто же не думал, что так они понадобятся сильно. Это первое. Второе, по Старлинку, смотрите, давайте, мне такое подозрение, что по Старлинку эти байки распространяет господин Федоров о том, что без него Старлинк ничего не решится, что именно через Старлинк все решается и так далее. Смотрите, Старлинк, еще раз, это не Илон Маск, это Вашингтон. В первую очередь администрация Трампа. Дальше. Я думаю, что этот вопрос как-то решился. И либо оно не полностью там есть, либо частично оно присутствует, а в каком-то формате. Для меня было очень показательно, вот когда Мадяр где-то неделю назад били по Геленджику, там стояла установка по подавлению Старлинка. А что она там стояла? Что, россияне развлекались? Вот, чтобы там поставить, да? Значит, они что-то знают и подозревают. Поэтому я думаю, что это комплексный вопрос. Как-то на уровне это будет решаться, на уровне там Соединенных Штатов Америки, администрация Трампа и много чего другого. Вы Михаила Федорова вспомнили, его недавно упомянул и президент Зеленский, говорит, бывшего министра обороны толкают на неправильные вещи, когда внушают ему, что сейчас Правильно, да. политическая гонка и выборы – это путь, который приведет к успеху. На самом деле Зеленский считает, что этот трек – это цунами, которое накроет всех и в итоге приведет к катастрофе, к развалу страны, так и говорит президент Украины. А кто может толкать Михаила Федорова с его идеями о проведении выборов и вообще, вот, особенно на фоне заявлений президента, как некоторые страны пытаются помешать развитию нашей ракетной программы, страны, я имею в виду среди стран-партнеров, какая может быть глобальная цель у вот такой вот разновекторного такого давления, да, на наше государство и на политическое руководство в первую очередь? Господин Зеленский, думаю, прекрасно знает, кто это, но сказать не может. Это не его функция, потому что он дипломат, он ответственен за всю страну. Вот, он должен быть максимально толерантным в словах и так далее. Вот. У меня таких обязательств нет. Я не буду толерантным, прямо скажу, даже имел в виду президент. Все, что сейчас мы видели, это была последняя, считаю, попытка. Вот эти все танцы с бубнами, картонками, Федоровым. Это последняя попытка США и Германии все-таки спасти Россию. Особенно Германии. Вот. Эти две страны, которые заинтересованы в том, чтобы Россия оставалась. Поэтому путем создания анархии внутри нашей страны они пытались нас обвалить.
Поэтому все вот эти так называемые антикоррупционеры, там все слюни на этом, на митингах, наезды на главнокомандующего, на верховного главнокомандующего. Он и видел эту Дарью Калинюк на CNN выступает, оказывается, что нас демократию давят. Ну, кто не знает, это вот это Шабунинская, Центр протидии коррупции, да, что давит у нас демократию. Зеленский, оказывается, выборы не хочет проводить и все остальное. Вчера это выступление нежно перепостил Кирилл Дмитриев. Я думаю, что это, конечно, признание, с чем я их и поздравляю. Кто накрутил? Ну, те же люди и накрутили Федорова. Ну, он многое полезного сделал, хочу сказать. Где-то получалось, где-то не получалось. Он такой человек, который умеет вдохновлять, находить какие-то, знаете, точки, продвигать какие-то продукты. Но он полез не туда, в чем он не разбирается. Во-первых, он не понял, что он не знает традиционные украинские эти разводки, типа ты там президентом будешь, там выборы будут осенью и все остальное. Ну, где-то у человека, знаете, по неопытности планка упала, и в это он начал поверил. А по сути его стали использоваться в качестве такого петлюры, который будет сносить действующую власть, а потом как бы для того, чтобы посеять анархию в нашей стране. Ну и в том числе захватить контроль над Министерством обороны. Как можно развалить фронт? Ну, просто Министерство обороны перестанет покупать то, что нужно, да, с криками, что там, например, где-то есть коррупция, и так далее. То же самое мы видели по Умерову. Вот помните, как валили Резникова, да, кстати, таки дела и нет по яйцам по 17, да. Те же люди орали, что Умеров самый великий управленец, да, тоже Центр протидии коррупции, все остальное. Снесли Резникова. Потом все производители кричали: верните Резникова, потому что просто хаос в Министерстве обороны. Потом Шмыгаль появился и так далее. Так то же самое они пытались обвалить нас снутри. По удивительному стечению обстоятельств, у нас снова появилась НАБУ, да, которая в день голосования по Хмаре вдруг начала проводить обыски в офисе президента. То же самое мы видели в прошлом году. Как только Украина начала системно бить по территории России, впервые было заявлено и зафиксировано применение фламинго, что получил Зеленский? Дело Миндича, которое сдохло, его нету просто. Еще неизвестно, что за записи они публиковали, как и в этом деле. То есть идет массированная атака на власть, массированная попытка дестабилизировать Украину. Я полностью согласен с президентом, что выборы в нынешней ситуации это просто способ ликвидации нашей страны. Ну, потому что это, ну, просто для того, чтобы посеять ненависть в середине страны, а еще россияне это сделают, еще немцы в это инвестируют деньги. Для того, чтобы просто ликвидировать страну. Но вы должны понимать, боится ли президент президентских выборов во время войны, например. Я думаю, что он этого не боится, потому что он их выиграет в любом случае. Но он понимает последствия, что во время избирательной кампании это подтачивается легитимность власти, да, вкидывается очень много тем для того, чтобы просто обрушить фронт, обрушить власть с середины. То есть, в конце концов, он-то выигрывает эти выборы. Ну, потому что он главнокомандующий, кандидатов особо нету, да. Но страна ослабленная получится. И тут я полностью согласен с Зеленским, что это все помните, эти мутные разговоры нам пытались еще Байден заводить, да, а потом американцы заводить, а давайте вы проведете. Это ж все, знаете, внутри. Слышно сейчас, да? Это попытка дестабилизировать нас изнутри, что и озвучивает господин Федоров по удивительному стечению обстоятельств. Если он сейчас дальше вот так вот продолжит вот это постоянные какие-то нападки, слова, ну не будет он президентом. Ну не будет он президентом, как бы он ни старался. Дай бог, чтобы партию остатки голоса какие-то смог протянуть в парламент. Дай бог, чтобы это у него получилось, потому что
Ну, выборов-то год точно не будет. Он же надеялся, наверное, что это осенью будет. Наверное, знаете, когда увидел статью на «Украинской правде» о том, что выборы будут осенью, может быть, это единственный человек, который в это поверил, да. И какие-то доброхоты его просто, просто, просто завели его в тупик. И, к сожалению, он сделал большой фальштарт, который ничем, ну, продолжения этого не будет. Знаете, вот сидел бы у себя Министерство обороны, лишний раз не компостировал мозг генералам. Там же он признает сам, что он, оказывается, лез в армейские дела через головы генералов. Когда ты лезешь в армию, это называется нарушение субординации, да, и дестабилизация управляемости армии. Армия так и построена. Это жесткая иерархическая система, где приказ, вот главнокомандующий, по сути, он не может руководить, например, напрямую, там, условно говоря, там, комбатом. Он может только через командира этого комбата руководить. Так на этом построена армия. Вот, и когда он начал лезть со своими советами о том, что нужно делать и что нужно не делать, понятно, что генералы сказали, что это так не работает, а он там что-то начал рассказывать, как генералам воевать и все такое. Поэтому, ну, мое мнение такое. Знал ли он, что идет это осознанно? Он мог и не знать. Ну, кто-то сказал ему, кем там ты уже будешь, там, и все у тебя будет, там, да его могли и в темную использовать, я этого не исключаю. Вот. Но то, что интересанты находятся за рубежом, в том числе, я вам сказал, это США и Германия, вот, которым страшно, какой темп взяла Украина. Они видят, что Украина может добить Россию. Что думаете об этой истории вы, друзья? Пишите в комментариях вообще, как вам идея Федорова о проведении выборов, к чему это может привести, ну и если уже не действительно каким-то образом состоялись в обозримом будущем, за кого вы проголосовали, интересно ваше мнение. Друзья, сегодня говорим, конечно же, в первую очередь о том нашем пути к той самой победе, о которой постоянно говорит президент Зеленский, и главное прекратить убийство мирных украинцев, остановить войну, но вот только Путин на это соглашаться, и даже не просто соглашаться, он об этом даже не думает, и что бы мы ни фантазировали там себе, друзья, в первую очередь, конечно же, рассчитываем на силы обороны, потому что Путин в очередной раз дал своему любимчику Зарубину, ну, дал интервью, значит, и рассказал, что все идеи, которые сейчас звучат о завершении войны, они экзотические и абсолютно, как же он сказал, неприемлемые, да, потому что Россия готова заканчивать боевые действия только на основах реалий, которые есть на Земле. Вот только я не понял, так а какие реалии? Мы уже в этом году выйдем на показатель, когда соотношение оккупированной и неоккупированной деоккупированной территории сравняется. Продвижений в Донецкой области нет. То есть есть только убийство мирных украинцев в собственных кроватях, в жилых многоэтажках в Киеве и других городах. О каких реалиях говорит Путин? И вот то, что он читал там с суфлера, когда отвечал на вопросы этого Зарубина, да, то есть заготовленный текст, кому это вообще был сигнал? То есть держите меня семеро, я, ну, конченый, короче, да, и, в общем, как вы на меня не давите, останавливаться я не буду, потащу всех за собой в пропасть. Ну, читается вот так, не знаю. Не, ну, смотрите, Путин он будет воевать пока этого, пока, давайте так, на что он рассчитывает? Путин думает дотащить до выборов в Германии. Он думает, что это сильно его спасет. Вот, он думает, что поменяется ситуация в Европе, и нам прекратят давать деньги, да. И поэтому он все вот это пугает, рассказывает и так далее. Реалии на земле, ну, он и далее будет, дальше будет говорить там, да, реалии на земле, то, что они считают оккупированным. А какие реалии на земле, если Украина военным путем Крым контролирует и фактически всю временно оккупированную территорию? Это первое. Ну, понятно, что он там, а шо ему Зарубину там рассказывать в стиле суфлера читать, что все, всю, я страну просто спалил к чертовой матери. Все, что возможно было накоплено, оно уже уничтожено. И без перспектив для подъема, даже возврата к тем позициям, которые были у России до 22 года. Все. И смотрите, конечно, он это будет говорить, конечно, он это будет пугать. Вот с этими рассказами о том, что у него... Вот вы говорите, вот фраза была президента о деоккупации и оккупации. Ну, смотрите, это же, ну, Зеленский показывает, как воюют наши воины. В действительности очень много происходит. У нас просто сейчас это не, знаете, не как в 23-м году. Каждый этот Facebook диванный эксперт начал рассказывать, куда должна наступать наша армия и много чего другого, который, когда ты не имеешь никакого отношения к армии. Сейчас очень много происходит, очень тихо и очень правильно, да.
без разных комментариев и куда нужно стрелять. Нет, смотрите, главное, что делает Украина, то, что мы еще год назад с вами обсуждали и все остальное. Украина перешла в асимметричную войну, потому что это путь к победе. Потому что в войне за территорию и все остальное, ну, нет у нас шансов, потому что их просто больше, да. А когда мы громим ихний тыл, вот, тогда это совершенно другая ситуация, вы должны это понимать. Потому что в данном случае это вот дает возможность уничтожать их с середины. Вот нет дизеля, страна останавливается, да, и уже все равно, сколько ты смог там какую-то часть территории забрать, ты все равно ее будешь отдавать, ты не можешь ее удержать. То есть наша задача, то, что Украина реализует, это уничтожать их с середины, как, ну, это было в 17 году, например, когда они просто рухнули, ну, армия просто разбежалась, и не было возможности уже просто ничего делать. А то, что они идут в правильном направлении, вот эта вот история, помните, с экономистом Клепачем, которого уволили за то, что, знаете эту историю прекрасную, да, нет? Был такой экономист, очень серьезный, в Веб-банка, да, он опубликовал, он еще в мае этого года на закрытом мероприятии, там Никитский слух, ну он такой державник и все остальное, он же ж не против Путина, делал доклад по поводу того, куда идет Россия, да, и в комментарии, не в докладе, а в комментарии ему задавали вопросы, его спрашивали, ну как этот, он там привел очень неприятные параллели, он говорил, что Ленин в 16 году не верил, что будет революция в 17-м, это правда, есть зафиксированные выступления Ленина, как положено пламенному революционеру-эмигранту в фешенебельных курортах Швейцарии и Италии, где он сказал, что, может быть, наши дети, он как-то там, мы, старики, можем и не дождаться. Ну, там сколько тогда было? 50 лет, или да, где-то так ему было, 48 его этого. И можем не дождаться революции. Революция была через 3 месяца. И он там же говорит, что в советское время никто же не... Все ждали кризиса системного, но не ждали, что это вот так вот закончится. Вот эти две фразы кто-то взял, нежно поместил на Moscow Times, есть такое издание. Мгновенная была реакция, его просто уволили в воскресенье. Человек очень серьезный в действительности, ничего он там такого не сказал. Так смотрите, это он а, в в мае говорил, что нам конец. Это еще не было выбитых НПЗ, это еще Крым не был закрыт, это еще Черное море их не отрезали и так далее. Его уволили. Знаете, какая реакция будет теперь бюрократическая система? Они вообще ничего говорить Путину не будут. Вообще, даже близко о чем-то. Клепач, он не диссидент. Он не диссидент. Он, как государственник, все остальное, он за то, чтобы идти по пути, ну, фактически, Советского Союза. Все полная государственная собственность, все распределяется, продукты согласно этому, согласно плану, плановой экономики, чтобы сохранить государственность, потому что они понимают, куда это все идет. У него единомышленник, например, это Белоусов, который министр обороны, да, они к этому, они понимают, что тут так какое-то спасение, но как бы и это их не спасет, сразу всех успокоили, потому что, чтобы построить Советский Союз, или аппарат, или этот, как сталинский, должен быть государственный аппарат соответствующего качества. Там государственный аппарат при всех как бы недостатках был на порядок лучше, чем нынешний. Это коррумпированные, разнеженные, все остальное, которые просто все украдут, и оно не будет работать в таком формате. Так вот, после того, как Клепача вот так вот уволили, просто уволили, это значит, что теперь вообще никто правды говорить не будет. Просто никто правды говорить будет, что происходит. Вот Путину будет рассказывать, мы там наступаем, там все вот хорошо, ракеты делаются, все отлично. Он там что-то будет сидеть, там шепелявить. Вы видели как его выступление на поздравление этого Кадырова? Там, да? Ну, помните, было шоу Шепелявых на украинском радио? Как-то что-то такие вот аналогии были там, да. А теперь шоу Шепелявых, да, все остальное. Но это говорит о том, что какие-то проблемы у него со здоровьем, что-то там с челюстью и все остальное. Он все больше становится похож на Брежнева там, да, вот как бы со своими такими мансами. Ну, у Брежнева проблемы были из-за того, что он с этим снотворным
больше злоупотреблял, оно было плохого качества, и у него там начались вот эти процессы, когда он не мог уже свободно говорить. Но у Путина я вижу, как бы там даже современная медицина, видимо, уже не способна ему чем-то помочь, и поэтому мы все чаще будем слышать вот это шоу Шепелявых. Вот, и поэтому в данном случае можно говорить о том, что он это говорить и будет. А мы, знаете, тут будем пытаться, в каких реалиях на Земле он говорит. Ну, он в космосе, он просто в космосе. Ему уже, наверное, и какую-то близкую же реальность не будет рассказывать, потому что, да, чтобы понимает, чтоб не прибили просто. Друзья, как закончит Путин? Будем ли мы отмечать уже следующий День независимости без путинской России в ее нынешнем виде? Что это может быть на ее месте? Пишите ваши мысли в комментариях. Главное, поздравляйте друг друга с праздником. Поздравьте наших защитников вашими донатами, вашими добрыми словами. Подпишитесь на YouTube-канал Тараса Загороднего и лайки поставьте. До новых встреч. Ждем независимости Украины. До свидания, Тарас. До свидания.